Ребята, всем привет, с вами Снежана, и сегодня я буду проходить квест, который сделает мне кое-кто, не скажу кто. Давайте уже приступать, но вы не забывайте ставить лайки и подписываться на мой YouTube канал. Твое решение может убить или спасти. Было добавлено 16:16. Аватарка говорит все сама за себя. Первое сообщение было отправлено в 16:24. Ди. Привет. Привет. Сегодня с компанией идем в цирк. Пошли с нами. Пойду. Хорошо, примерно в 17:00. Договорились. Пока. Спустя час. Уже 16:00. Ты пошла собираться. Что оденешь? Это. Макияж. Этот. Хорошо, ты уже вышла. Тебя встретили. Привет. Вы пошли. Когда вы пришли, увидели старый цирк, хотя на фото был новый. Вы, наверное, перепутали адрес. А что он такой, старый? Страшный он. Ага. Ага. А давайте его обсмотрим. Все сказали да. Вы обошли. Вам было страшно. И вот началось представление. Сначала все было хорошо. Ну а потом вышли клоуны. Они были очень страшные. Жуть какая. Все испугались. И выбежали. Клоуны это увидели. Все ушли, а вы нет. Может, свалим? Клоун просто сел и плакал. Ну а потом он встал и увидел вас. Но вот он догнал Кару, и ты резко вырубилась. Когда ты вырубилась, то тебе показалось, как он держит Кару. И выбор. Да или нет? Нет. Хорошо. Когда ты очнулась, ты увидела Кару, как она стоит вся напуганная. Кара! Ее спросили, что случилось. Кара ответила: ничего. Оказывается, ей запретили говорить, что такое. И никто не знал, что такое, только ты знала. Кара, скажи правду. Ей нельзя. Но не могу. Почему? Она проигнорировала. Ребят, валим. Вы убежали. Ты жила с бабушкой, а она уехала в город. По делам на 1 неделю. Тебе было страшно одной. Ты не знала, где она будет жить эту 1 неделю. Телефон она оставила дома. Вот черт! И ты решила позвать всех в гости. Все сказали: хорошо, мы придем. Ты предложила сделать пижамную вечеринку. Все сказали: да, давай. Ну да уж, вовремя. Ты сказала завтра примерно в 15:00. А сегодня тебе пришлось спать одной. А может, со мной кто-то из девочек сегодня придет? Никого не отпустили. А может, я кому-нибудь пойду в гости? Все сказали, что у них дела, они куда-то поедут в гости и т.д. Блин! Ну что, вообще никто? Все ответили нет. Прости. Ясно, не друзья вы мне. С ухмылкой сказала Снежана. Прости. Заводите меня. Ты уже пришла. Уже 23:00. Ты включила свет. И пошла спать. И оставила мини-светильник включенным.
Через 20 минут ты уснула. И вдруг слышишь стук в окно. Ты очень напугалась и пошла в кухню. Взяла первое попавшееся. Это была сковородка. Ты включила свет везде и пошла осматривать дом. Ты постоянно оглядывалась, ты начала плакать. Тебе было до жути страшно. Звоню в 911. Ты позвонила, тебе ответили. Ты спросила, почему вы молчите? И тут бросили трубку. Ты не знала, что делать. И вдруг поворачивается дверной замок. Продолжение следует. Это была бабушка. Доченька, чего ты такая напуганная? Сказала. Ой, да это тебе приснилось. У друзей моих спроси. Я не смогла в город уехать, пробки. Завтра поеду. Нет! Почему? Останься, прошу! Хочешь со мной поехать? Да! Хорошо. А ты куда? Бабушка посмотрела на часы. Ой, поздно уже. Пора спать. Да-да-да. Иди к себе в комнату. Ты пошла спать. И вдруг ты услышала, как твоя бабуля разговаривает с кем-то по телефону. И она говорила. Представляешь, опять пытался кто-то пробраться в дом, а внученька моя осталась одна дома. Страшно за нее, нужно с собой теперь брать, а то опять эта нечисть будет являться. Ба! Ой, все меня внученька зовет. Да-да, и что? С кем это ты? Да-да, с тетей Галей. Ясно, мне надо позвонить своим друзьям. Зачем? Просто мы договорились, что они пойдут ко мне на ночевку, но теперь не получится. И то хорошо. Хорошо, хорошо. Через время. В ночь? Да. А ты не видела, ты стояла фигурка домового? Нет, не видела. Ой, ты слава! Они нарисованы на облако. Нет. Точно? Хорошо. И бабушка начала паниковать. Но вспомнила и побежала в подвал. Она открыла подвал, и у нее там было очень много таких штук. Бабуль? Да? А зачем ты туда пошла? Да так. Она взяла одну из них и поставила ее там, где она стояла. Через 20 минут. Ночь? Что такое? Нужно поговорить. О чем? Она налила чай. Она сказала. Как вам первая часть? Ждите проду, но пока что всем пока.